Так, еще одна попытка. Пытается постучать, но не стучит. Но дергается. И дымяра сразу пошел, как подключил форсунку. О, застучало. Так, набираем. Но не стучит она после нажатия кнопки старт-стоп. Это Webasto шумит. Ну вот. Сейчас послушаем, как заведется на 5 цилиндрах. Должна завестись легко и тихо. Заводимся. Как будто на 6 завелась. Ну, так, легко.